Привіт! Я рада тебе знову бачити. Нарешті ми зустрілися і можемо поспілкуватися по твоїй темі і моїй темі. З Судовольство. Так, я ще раз розкажу про себе декілька слів. Я практикуючий, квантовий психолог, і я спрямована на те, щоб людина побачила, де вона не на своєму місці в різних сферах життя. Також з'єднання з силою землі, силою роду. Також я проводжу практики цвяхостояння, направляю людину на те, щоб вона відкрила своє серце і почула себе, тобто почала жити, щоб людина відпустила себе стару, звільнила внутрішній простір для нових енергій. І в результаті змінюється стратегія поведінки у своєму житті. Ось так. І я давно знаю, що і чула про астрологію. Це давнє вчення, краще сказати, і воно також на нас сильно впливає по планетах, також по енергіях, і я би хотіла, ми би хотіли почути. Більш детальніше про це, якщо в людини з'явиться неприємна ситуація, чи ми можемо дізнатися по астрології, чому ця ситуація з'явилася, та як можна виправити це? Ліля, дуже хороший питання. Мені подобалося описання того, чим ти займаєшся, Най Найти себе, знайти правильний путь, узнать себе, відкрити серце. В принципі, астрологія це точно такой же інструмент для познання себя. как и те инструменты, которыми пользуешься ты. Вот. Просто астрология это делает э, по-своему через э, исследование влияния планет. Это очень древнее mm -hmm. учение, вот, э, которое позволяет э, увидеть э, наши исходные внутренние настройки и наш потенциал, который есть у каждого человека. То есть э, потенциал э, и нашего сердца, и... Э, нашего мышления, нашего ума и обстоятельства, да, которые нам жизнь э, предлагает пройти. Астрология рассматривает э, жизнь как обучающий процесс. Вот ты говоришь, а если происходит в жизни что-то неприятное, какой-то неприятный период, что такое приятно-неприятно? Это наше отношение к ситуациям. Да? Mm -hmm. вот. Астрология вот она полностью основана на циклах. Есть такие планеты, да, которые как раз отвечают за задачи, цели, за обучающий процесс жизни вот такая, например, планета, как Сатурн, да, у нее цикличность 29 лет полный оборот, то есть каждые 7 лет Сатурн влияет на человека и определяет какой-то переходный период в его жизни, когда человек проходит какой-то важный урок, какой-то важный переход вот с одного уровня своего развития на другой. То есть каждая ситуация на самом деле. Приятная она, либо неприятная, она позволяет нам вырасти, еще лучше узнать себя, кто ты такой. Это основная задача, да, понять, кто ты такой, астрология как раз помогает, она дает как, почему называется натальная карта, да, mm -hmm. как карту твоих настроек. То есть это как навигатор, она тебе показывает. Показывает, да, какой у тебя там потенциал. Способ твоего мышления, там, сферу даже интересов, где тебе а, легче этот потенциал раскрывать, а, вот. Твои вот а, отображают а, внутренние настройки и даже какие-то такие м, программы, да, программное обеспечение, вот, и таланты показывает. Она это показывает, да, как схему, а задача человека – это осознать, это прожить. И как раз вот это осознать и вот это прожить – это уже а, помогает а, работа с собой и, и а, саморефлексия, психология, тоже гвоздестояние, то есть а, еще больше фокус направить на себя и проживать свои вот эти качества, открывать себе вот эти вот возможности, да, свои потенциалы, не прятаться от них. Потому что у человека есть очень много всего, там обстоятельств. Да, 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 да. Каких-то вот страхов, да, там каких-то вот установок. Человек mm -hmm. может не замечать даже в себе этих талантов. Либо у него есть талант. Вот это очень часто бывает на талантной карте таланты показываются там такими гармоничными аспектами такие. Там они там в карте выглядят вот зелененькие. Я тебе делала, я тебе показывала. Mm -hmm, да. вот. И чаще всего такой талант который через э, гармоничный аспект выражен, он показывает то, что человеку дается легко, и то, что человек абсолютно не воспринимает за талант. То есть это не, он это не ценит. Он считает, да, это у всех такое есть. И он, то, что ему Бог подарил, там, да, Вселенная, он это может просто не использовать. Вот. То есть у него есть вот много подарков, а он не хочет его распаковать, даже этот подарок. Друзья, на Новый год под елку принесли гору подарков, вот. А ты там только один открыл какой-то или два. Вот. І сидиш, плачеш, такой, ой, все так мало Нет. подарков, а тебе не да. спаси. Тобто, я так зрозуміла, навіть якщо ми вибираємо якусь професію, якщо ми шукаємо свій шлях, такий в житті, в чому ми би хотіли елементарно реалізуватися, астрологія нам це може показати, як я правильно тебе зрозуміла, так? Вона може нам це показати. Ну так, да, я відносительно профорієнтації, я віддільно спеціально обучалась і практикую. Здесь нету какого-то отдельного одного показателя, всегда рассматривается карта в целом, да, на чем основывается карта. То есть это вот человек рождается в определенном месте, в определенное время, угу. в, ну, в дату, и фотографируется, как будто положение планет, планет, звезд на небе в момент рождения человека. Вот, и там положение планет, да, вот все знают, да, только знак зодиака, положение солнца. Помимо солнышка, когда мы рождаемся, у нас на небе есть еще... Девять остальных планет, и Луна, и Меркурий, Венера, Марс, Юпитер, mm -hmm. Сатурн, Плутон, Уран короче, каждая из этих планет, она определяет качество характера, вот, и э, определенную сферу э, жизни человека, плюс там сетка домов, то есть это уже идет личная характеристика, там есть определенные показатели, которые э, дают конкретику, э, ну, в какой сфере человек, да, может себя реализовать, не то, что легче, а ну, что ближе для него, да, что гармоничнее для него. Но там присутствует вариативность. Потому что нет такого, да, во всяком случае, в наше особенно время, когда все очень быстро меняется, что человек там может реализоваться только в одной профессии. Вот. У человека всегда есть выбор, у человека всегда есть вариативность. Вот, вот это использует эти возможности. Еще зависит от того, в какой среде человек рос, да, то есть человек с одинаковым набором потенциала, родившийся в, в разной стране, там при разных условиях, в разных семьях, в разном окружении, он будет уже себя немножечко по-разному проявлять. Mm -hmm. то есть это уже меняет настройки. Вот. Что еще? А можна побачити через астрологічну карту, яка країна, наприклад, для тебе більше підходить для реалізації, для стосунків. Стосунки це теж досить актуальна тема для всіх, де буде комфортніше, наприклад, дехто народився на Україні, чи може бути для когось актуальніше в Америці, наприклад. Угу. Є таке направлення в астрології, називається астрокартографія, і там можна подивитися. в какой стране, какая сфера у человека более э, ярко включается. Ой, у меня исчезает куда-то плечо. Вот. А, но все равно, в какую бы ты ни поехал страну, в какой бы ты ни поехал город, ты всегда берешь себя с собой. Собой. Да, и вот эти настройки карты, да, то есть положение планет в знаках, Аспекты, они все равно остаются, и они все равно остаются для человека как задачи, для того, чтобы он их осознал, чтобы он их прожил, чтобы он максимально этот потенциал в своей жизни применил, в какой бы он стране ни находился. Mm -hmm. Взять этот Сатурн, да, про который я говорила, mm -hmm. 7-летние циклы. Вот у тебя сейчас, да, мы смотрели с тобой. Mm -hmm. Возвращение Сатурна, то есть цикл там у него 29 плюс-минус лет возвращение сатурна то есть сатурн а, проходит по всей карте человека возвращается в свое вот исходное положение и это такой а, период а, перехода на а, новый, новый уровень. уровень важный такой этап в жизни человека где сатурн а, предлагает человеку его качества внутренние личные человека, сатурнианские, включить. А какие качества Сатурн имеет? Это целеустремленность, это выдержка, это терпение, это трудолюбие, это ну, Сатурн, он управитель десятого дома это дом самореализации, дом карьеры, дом наивысшей точки развития человека. Вот. То есть, вот в этот период Сатурн как раз может провести такую внутреннюю ревизию. Ну, как правило, вот я уже сделала много карт у людей. Вот в этот период, 27, 28, 29 лет, происходят такие яркие события. Вот ты занимаешься тем, что помогаешь людям на гвозди стать. Я с тобой mm -hmm. тоже пробовала. Это вообще шикарный опыт, и я всем рекомендую. Вот. Mm -hmm. Это серьезная работа над собой. <реш> так, так, так. Подскажи, как а, этот метод помогает человеку а, наработать вот эти вот а, необходимые качества внутренние. Так, практики ціхостояння, це зв'язок із своїм тілом. Тому що, коли ми відчуваємо своє тіло, нам легше відкрити серце. Ем, на практиці людина усвідомлює свої масштаби тіла і через це відчуває та усвідомлює масштаби своєї душі. Це практика, це перейти з напруги у розслаблення. Е, бо тому, що тіло це є матерія для нашої душі, тому практики, медитації – це ті методи, які допомагають нам відкритися і почути себе, та рухатись далі в нових енергіях в своєму житті. Е, тобто. Е, коли ми е, практикуємо часто, ми напрацьовуємо цей стан, ми себе ми розширюємо також свою енергію. У нас починається нове бачення, ілюзія з очей спадає. Також е, ми пере, можемо на практиці стояння переписувати е, установки, які нам не потрібно, які нам не потрібні, і записувати автоматично через наше тіло ті установки, які нам будуть корисні у подальшому нашому житті. Ось Так это працюет медитации и практики. Лиля, спасибо. Вот мне очень понравилось, что ты сказала, что помогает убрать иллюзии. Как раз вот в период возвращения Сатурна, либо когда Сатурн делает аспекты к личным планетам, он предлагает. С помощью обстоятельств взглянуть более трезво да, на свою жизнь, то есть убрать иллюзии, а, потому что только в состоянии трезвости мы, в принципе, mm -hmm. можем а, увидеть свою реальную цель, да, дальнейшие шаги. Для этого необходима трезвость. Поэтому здорово, да, вот okay, я yes, теперь yes, буду, yes. когда видеть у человека в карте, что а, у него по транзитам период Сатурна, буду mm -hmm. предлагать обращаться к тебе, а, идти на гвоздистояние, чтобы человеку было легче пройти этот период. Так, тому що чому ілюзія спадає з очей? Тому що коли людина йде по житті, вона набирає певні страхи на себе, певні установки, які заклала соціум. І те, що в людину заклали, її це може руйнувати. І коли вона відкриває себе і починає себе чути, їй легше дійти до того. То вона є по істині, хто елементарно, навіть коли астрологія може підсказати, в яку сторону рухатись, а людина цього не бачить, тому що вона в ілюзії через ті установки, або е, ті, що заклали з дитинства, переважно кажу, або соціум, або самі собі накрутили, і йдемо з цим. І е, ця практика допомагає зняти це все, е, переписати. І відкривається серцементарно те, що е, в нас відбувається в житті, це можна цю біль перевести у ресурс і в розвиток, що ми що ми можемо легше іти далі. Здорово, так так. єва, скажи будь благальне питання у 2025 році, що каже астрологія? Ну, очень созвучен 2025 год с тем, что ты сейчас проговорила, да, то есть трансформации, когда сбрасывается все а, ненастоящее, да, лишнее. Это mm -hmm. же у нас год девяточки получается по нумерологии, а, завершение цикла, прощание со старым, можно mm -hmm. сказать, да. Ну и плюс год змеи, трансформация. А по астрологическим а, транзитным а, да, техникам это год. Тоже начало очень э, такого длительного этапа перемен, потому что э, переходят три высших планеты э, в другой знак, а это поколенческие планеты, то есть э, уже в 24-м Плутон окончательно там в Водолея перешел, а в 2025-м переходит э, из рыб в Овна Нептун, то есть это планета, которая у нас отвечает за, в принципе, за коллективное такое. Э, Бессознательная за такую духовную часть да, человечества, за веру, за религию. То есть это тоже, кстати, связано с тем, что могут уйти начать, начать уходить mm -hmm. иллюзии какие-то, да, и самообман mm -hmm. у людей, потому что Нептун переходит из знака рыб знака тайн, да, такого скрытого, в знак Овна, где тайное становится явным, выходит на поверхность. Вот. Но это uh -huh. такая ситуация более глобальная, которая развивается в течение длительного времени. Но в 2025 этому будет положено начало, то есть уже будут такие предвестники. И Уран будет менять знак, будет переходить в Близнецы, а это... Начало э, такого серьезного скачка, ускорения в развитии технологий, mm -hmm. когда все начинает меняться. То есть начало больших перемен, достаточно таких серьезных глобальных перемен, а, а период перемен для людей mm -hmm. а, это период ну, достаточно непростой, вот, потому что это требует как раз умения отпускать, mm -hmm. освобождаться да, от старого и впускать новое. Вот. Поэтому в 2025 году э, для людей важно, очень важно э, проводить вот внутреннюю работу с собой, слушать да, себя, там, видеть, что происходит внутри, вот, чтобы в ногу со временем, в ногу со звездами перестраиваться на новые потоки, mm -hmm. на новое время вообще, на новые тренды, потому что они mm -hmm. уже очень ярко включаются в следующем году. Mm -hmm. Это такие рекомендации на 2025 год. Да, да, это коснется нас всех, и тебя, и меня, и вообще всех людей, вот mm -hmm. этот вот пехот. Uh, ну, на 2025 а не да, да не, не получится, да, это очень такой яркий период, я думаю, что здесь остаться в старых каких-то установках, парадигмах, ну, это будет сложно и, наверное, где-то даже болезненно, лучше... Для чего, да, в чем польза астрологии, вот именно транзитных техник, где ты просматриваешь mm -hmm. периоды? Польза в том, что ты, зная эти периоды, можешь хотя бы намерение свое направить в сторону того, чтобы с ними слиться, срезонировать, mm -hmm. вот. чтобы не сопротивляться миру, не сопротивляться потоку перемен а позволить mm -hmm. себе тоже меняться и резонировать с этим миром, чтобы быть в одном потоке, вот, потому что ты когда сопротивляешься, то ну, это больнее, чем когда ты позволяешь себе меняться, позволяешь себе вот развиваться вот со временем. Поэтому ну, интересное время. Я против каких-то пугалок, страшилок. Я больше за то, чтобы называть это время интересным, удивительным. И своими словами, как у нас будет вибрация, чтобы это приняла и І рухались. Є в нас всі методи, щоб справитися з якимись негараздами, щоб побачити, куди ми йдемо. Дудьки астрології, нумерології, психології це всі методи, щоб людині було легше. А затронули полезну тему. Надіюсь, що це буде теж людям цікаво послухати. Mm -hmm. вот. Так, бо тому що я згадую, коли ми розбирали мою астрологічну карту, ми сиділи півтори години. І ти все говорила і говорила, і говорила, говорила, і там без кінця і краю. Тобто, інформація дуже багато є, і можна її вичитати з астрології про людину. це дуже радує. І мені, наприклад, дуже сподобалося той минулий раз, коли ти мені розкладала, тому що я все детально зрозуміла і знала для себе вже ясність певну. Спасибо, так. Да.